Слушай, ну смотри, есть на 4 -е... ноября Житомирская робота. Они хотят, чтобы на них вышло 35. На областную, так? Областная, да. Еще раз, то есть они хотят 35 на руки, так? Да. Все, отлично. Я думаю, что полтинник я им заряжу сейчас. Давай. А половаш. 50. Того был, да? Да. Цена очень вкусная. Через бюд. Через бюд, да? Да что мы -то работаем с областями. Мы сегодня работаем глобально с партией. Потому что все там, опять же, через Лапунского. Она ушла, но, бить, она как была решалась, так и осталась, понимаешь, и так далее. Ну, там Миша в теме, да, в этой, то есть, получается? Он да, это через заставить. него. Ну, все тоже, Житомирская область, как и в прошлый раз, все тоже то же самое. Утверждаете текст. По-моему, 60 по Житомирской области было. Я тоже помню, что вроде 60 было. Было 60. Договорим все то же самое, что Житомирская область экстремная, Ну, поскольку мы работали, люди согласны за те же самые деньги сделать. То есть 60 косарей вперед погнали. Просто понимаем, с этими словами надо разобраться. Что заказывать? Сколько заказывать? Я чувакам написал, они говорят, так там же у них в пятницу какой-то праздник, мест. Да, там проблема. То есть там принять не могут, здесь выдать могут, там принять не могут. Мне надо там отдать, здесь забрать. А где там отдать? В Москве. Где где? В Москве. А, -а, -а. Ну, ты же не говорил об этом. Ну вот, я же говорю, мне надо там отдать, здесь забрать. Ну давай я сейчас уточню. Давай, потому что сумма там сейчас идет, а 120 будет. Что-то такое, давай. короче. У меня в два часа заседание рабочей группы. А, оно формальное, без там, ну, чего-то, без резолюции там и так далее. По, по Запорожью, по изучению проблем регионов, по децентрализации. У меня маленькая сегодня, в связи с событиями, которые в Раде происходят, маленькая явка. То есть те, которые хотели, они посрывались, там у меня 9 нардепов должно было быть. Мне надо два, у меня на каждого бюджет 500. Просто посидеть, без выступления, без доклада, без ничего, 20 минут. Анечка, вам мы тебе делегируем. Мне надо Франко выступление с трибуны. Потому что если это будет на этой неделе, мы с тобой освоим бабку. Конечно, скажи, там, там, там сколько? Там единичка. Вы же понимаете, я говорю, что тема я говорю, такая, которая я говорю около сепаратизма, поэтому, говорю, ну вы поаккуратнее, как бы говорю, с, с спикерами отдаете. Короче, что я нам выбила? Я нам выбила 11 октября форум в Минске, два чиновника 3D поготовим мы. Это раз. Нам нужен нардеп на завтра, который подберет себе 6 человек из этого Львова на создание МДО. Но я тебе напомню, что 2000 долларов каждый месяц будут выдавать на него зарплату. Крош, я понимаю. А тут тоже надо с трибуны? Нет, нет, то брифинг. Там а, а бриф? Как там, там Потом там уже ты шел с это. Трибуны. Было. Ну, тем а, более есть, а, угу. а, э, э, Сикока более три. Секока там. У нас один и пять. Один и пять. На двоих или каждому? А нет это один на всех ну без меня без меня потому что я в проекте это все ну смотри разблокировали раду да я знаю я еду как раз сейчас а ну все все я в Раде. мне утвердили дали денежку на наших пацанов все хотят чтобы он выступил чтобы они выступили с трибуны сегодня завтра потому что боятся что следующая неделя да да есть такой прогноз есть уже это сейчас Слышишь, и скажи, пожалуйста, а ты не могла бы там заказчиком обсудить такой вариант, что ну не приехал депутат, а приехал там официальный его помощник, прочел с листа от его mm -hmm. имени, что никак. Да? Да? Ты Я, ты? Приехал. Я вообще глава секретариата, извини. Разрешил мне кривошея выйти от его имени прочитать. Но то, что ты мне написала. Я поняла. А сколько это стоит будет? Не, ну по понятно. Не, ну мне же мне тоже надо отслюнявить за добро, понимаешь? То, что дал добро, мне же надо ему отслюнявить и что-то тебе оставить. Ну давай за 400. У нас планируется 17 числа мероприятие в зеленом зале. Сейчас я пытаюсь список гостей составить. Мероприятие, как обычно, свободные экономические зоны, но там название нигде не звучит, тогда такого не будет. Инвестиционное такое? На это мероприятие надо два человека. То есть надо два человека. А что там? Ну, как обычно. Назовите. 5.00. 5.001. Короче, надо надо подать законопроект по русскому языку. Ну я только а, знаю, а там только... получается по русскому языку и языку нанс-миншин. Ну нанс-миншин можно убрать. Слушай, ну потенциально как бы пару вариантов есть. А, ну оба попросили почитать, я скинула почитать. Ну потому что в темную суде никто такого не делает. Смотри, то есть это все можно адаптировать, если они скажут, дайте нам еще там сверху штукарик, и мы там uh -huh. все под uh -huh. себя приведем. Но для этого они должны точно сказать, что мы подаемся, только мы там чуть-чуть подкорректируем под себя, там хрен с uh -huh. ними. То есть тут самое главное факт. Только там этого Тейсмана, разноблата нельзя трогать, потому что они там уже, они там кипиш поднимают, соболев, там вот эти, ну, БППшники. Зайюша, ну понятно, что это не ВПП будет. Это будет у или наши друзья добрые.